«Молоко птицы» – первый фильм, снятый в Приднестровье. Евгений Марьян – режиссер, который снял первый полнометражный фильм, полностью снятый в Приднестровье. Производством картины занимались кинокомпании из Молдовы и России. Главную роль исполнила известная российская актриса Елена Лядова. Большая часть съемок проходила в Рогах, на живописном берегу с видом на Днестр. Для этого кинематографисты выстроили макет дома, где все выглядело так, как в прошлом веке. Единственное, что отличает дом от настоящего – материалы. Дом делался из ДСП и картона. А если ты хочешь узнать больше интересной информации о Приднестровье, переходи на сайт втрансе.лайв.